З 17 по 24 вересня в Полтаві пройшов чемпіонат України з класичного пауерліфтингу, Де зборна э, города Дніпропетровська виїжджала, значить, в составі шість дівочок і. И... Восьм мальчиков. з них два представника Марганця Дмитро Кисельов та Ганна Четверякова. Загалом же в змаганнях приймала участь більше трьохсот спортсменів. Всій України кстати приїжджали, всі області поприїжджали. Ми зайняли значить вторе місце серед жінок призове вот, і третє серед мужчин. В общем, за чоті Четверякова виконала е, норматив з запасом норматив мастера спорта украины в категории до 57 вот запасом в 35 килограмм и э, собрала сумму в троборе мастера спорта международного класса и выиграла э, абсолютное пе первенство украины в общем зачете среди всех женщин и на третьем подходе становая тяга установила новый рекорд Украины. А вы? Я занял третье место призовое. Ну, поболели еще, видите, как не восстановились полностью. Значит, занял третье место вот, и первое место в жиме. И выполнил два рекорда Украины. Значит, на втором подходе был установлен новый рекорд Украины. И на третьем подходе, опять же, я перебил свой результат, норматив. Сколько уже ось саме залу років? Сколько этому залу лет? Давно тут занимает? ну, я занимаюсь, занимаюсь очень долго, лет, лет 12. Саме тут. Да, именно в этом зале. В том же зале э, также занимаются и противники Херной комбинации. Конечно, конечно э, мы воспитываем атлетов э, как и э, малого поколения, скажем так. И ветераны есть люди, которые, э, в большинстве людей, которые работают в амхоке те трудяги, которые работают в шахте, на комбинатах, они все занимаются у меня. Мы их тренируем и вывозим. Есть у нас областные соревнования, мы выезжаем с ними, выступаем и показываем неплохой результат. Спасибо руководству комбината за то, что нам предоставляют базу, спортивную базу, для того, чтобы мы занимались, прогрессировали и выезжали и побеждали. Мы ветаемо вас с перемоги. Какая она была? Победа была, сказать не легкой. Мы в дороге очень сильно заболели, но тем не менее с простудными заболеваниями вышли на помост и выступили очень хорошо. Я выполнила норматив мастера спорта Украины, тем самым сделала рекорд Украины и стала абсолютной чемпионка Украины. Спасибо моему тренеру, что он меня так подготовил, вывел. Это не первая перемога э, на областных змаганнях, но на украинском помосте это, так сказать, самая первая победа э, и, наверное, не последняя. И надеюсь, не последняя, так как было очень приятно стать именно абсолютной чемпионкой среди всех женщин и сделать норматив мастера спорта и рекорд установить, все, как сказать, все трофеи забрать с собой домой. Нам очень приятно, что наша Марганчанка получила такое звание. Как ты до этого шла? Было очень тяжело эти полтора года готовиться к этим соревнованиям. Были все, и травмы, и болезни, и, как сказать, перешкоды к этому к всему. Но тем не менее, благодаря тренеру, который именно верит в тебя, это очень важно. И как он вообще готовит к этим соревнованиям. Благодаря ему мы преодолели все это, выехали туда, сделали все и привезли такие награды. И, конечно же, спасибо комбинату, что предоставляет нам такую базу, такой зал, где можно заниматься, где все есть, и готовить спортсменов. И, надеюсь, в следующий раз будет нас не двое, а уже побольше. Атлетов, которые выезжают на всеукраинские соревнования. И вернемся мы с победами.